Николай Иванович идет, едет. Вот и Николай Иванович. Мы всегда идем тогда, когда нам попадаются добрые и нужные люди. Николай Иванович, с праздничком вас. Всего вам доброго. Где цветочки? Сейчас подарит вам цветочки. Здравствуйте, с Днем Победы! Дарит цветочек дедушке. Ой, миленькая, спасибо, деточка моя. С праздником. Всего вам доброго. Всего доброго.